Добрый вечер. Как ваши дела? Итак, ты лучше знаешь, что скажи, какую песню будем петь. Давай, Я, знаешь, если бы я знала... давай импровизацию, давай про реку. Про реку, про природу, про солнце, про дождь, который только что был. Ну, поешь ты. Ну, я буду петь, да. И совсем недавно был дождь. А вон они летят, как будто и не было его. Смотри, как спокойно вокруг тишина. А на том берегу села утка, да не одна. А вот плывут рыбаки, да походу к нам плывут. Наверное, хотят присоединиться. А мы-то открыты для всех. Давайте. Но не с пустыми руками, как говорится. И полетим мы вместе, да на том берегу костер горит. Вместе и полетим, вместе, сутками и с лебедями. Кстати, в Пущине недавно летели. Вы видели, это было красиво, я вам скажу, друзья. Это было красиво. Приземляются у нас на питомнике, на полях они. И весной, и летом, когда особенно осенью улетают на юг. Ой, боже. Я так и... Это вам не то. Что вам надо вообще? Кто вы? Зачем вы здесь? Тишина, прежде всего. Это вам не это.